Камин готов. Предварительный осмотр. Дверца не закрепленная еще. Будет закрепляться после кирпичных кладок полностью. Вот так. Окошки для продухов надо будет закрыть, они закроются решеточками красивыми железными. Вот. Полочка солидная. Вот, над камином. Вверху там буквально сантиметр, полсантиметра полосочка над самым потолком. Там можно будет небольшой бордюрчик такой красивый, декоративный, плинтусик маленький. Вот, все готово. Смотрится, конечно, красиво, солидно. Так он симпатично очень. Он добавляет полноту в этой комнате. Он готов полностью. Все. Завтра уже я на втором этаже.